Меня зовут Барнабас Коллинз. Два столетия назад я сделал Коллинвуд моим домом, о любовь моя, пока завистливая ведьма не прокляла меня, обрекая меня на тьму. Что ты наделала? Навеки вечны. Что за черт? Он идет. Он идет. Скажи мне, житель грядущего, какой сейчас год? 1972? 1972? Фильм Тима Бартона. Мой любимый Коллинвуд. Семья Коллинов. Это еще кто такой? Я ваш вампирский предок. Ага. Он останется с нами навсегда, не так ли? А он мне нравится. Добро пожаловать домой, Барнабас Коллинз. Когда подадут лошадей? У нас нет лошадей. У нас Шеви. Что за колдовство? Яви себя, песенница! Привет, Барнабас. Помнишь меня? Ведьма, ты превратила меня в это мерзкое существо. Не соблаговолите ли вы покрыть мой тыл поцелуями ваших прекрасных губ? Я заставлю себя любить. Каким заклятием? Вот этим? Должен признать, они не постарели ни на день. Они настоящие? Увы. Этим летом. Не смогу обладать тобой, уничтожу. И семью захочу. Промазала. Джонни Депп. Я вернусь семейному делу прежней славы. Гори, детка, гори. Сражайся, Барнабас. Сражайся же за нас. И да будет так. Люби меня никогда. Это была прискорбная перестановка. Мрачные тени. Ты что, окаменел? Камнями меня не возьмешь, дорогая. А пытались. Ролик перевел и озвучил Псайкер. И Ирил помог. Слегка.